Я ведь не из этих, все мне похую. Сексуальный очень, вода отъебу. Был сильный Вадик, жопы рвал, и несмотря на поздний час, в округе вряд ли кто-то срал, Владосик не за шутку разошелся. Но вдруг какой-то пидор криком побежал и принялся махать хуем. Ах, Владик, негодяй, ты шлюх драть помешал, а ну-ка ты готовь очко. Я ведь не из этих, все мне похую. Сексуальный очень, вода отъебу. И Владик закружился, заметался, и жопы начал членом рвать. Откуда этот пидорасик взялся, что хочет Влада отъебать? Но пидор не сдавался и хуем мотал, и удалялся вглубь людей. И прям неплохо Влада он ебал, а Владик становился злей. Я ведь не из робких, все мне похую. Сексуальный очень, вода отъебу. Но вдруг писюн со свистом улетел прочь, и храбрый пидор вдруг за ним. А после этого свободней стала ночь, исчез во мраке пидорас. Его под утро негоры нашли в стогу, он там хуёк сосал. А Владик ему, и кто-то его отъебал. Я ведь не из этих, все мне похую. Сексуальный очень, вода отъебу. Я ведь не из этих, все мне похую. Сексуальный очень, вода отъебу.